честно, вот, я не думал, смотрел, что было на повороте, а у меня еще нет этой памяти, и я в ту сторону могу дергать. Разворот сразу чуть крутится миром, Угу. потом чуть-чуть, Да. буквально миллиметр. Угу. На погода. Посадка сейчас была необычная. То есть не просто на песку, более сразу. Сверху, да. Там Угу. очень профилировано. С высоты. На скорости неплохо, так хорошо смотрится. С 2 метров, до 4 метров с нами разные. Потом переламываем. Если там приближается к земле, потом над самой землей летит. Угу. Ну, это Ну, очень это красиво, да. да. Тут будешь ждать? А можем погулять. Нет, вот так она тут. Интересно, необычно. Да, да. Ну, его надо почувствовать. Все, беру и еду. Да, Буквально беру. Человек только начинает заходы нормально строить, все. Ну, как только нужно подключить газ, все, просто поменялись местами, вы подключаете газ. ну, да, я еще слышу, как где вы добавляете, ну надо, да, надо.